Всем привет! Сегодня стиральная машина LG на обзорчике. Вот такая вот красивая снаружи. Очень серебристая вся, все дела. Но там проблема была с модулем. Погорел модуль, 2 года машинки, сгорел модуль, мы его восстановили, но клиенты захотели именно новый модуль. Сейчас, так как с модулями достаточно проблемно заказать их, но мы нашли вариант, заказали его. Правда, модуль шел с Красноярска и ждали его 2 месяца. Вот, на сегодняшний день ремонт уже закончен. Машинка на тесте. Будем отдавать клиенту. Все, всем привет.